You will never win. Всем привет, это Дебюсси, и сегодня у нас будет... Воу! One second. Что за хуйня? Ох ты! А чё так быстро? Да его не надо, ты чё? А чё так быстро-то? А чё ты не бегаешь, алё? Да... Чё это? Чё? Чё за хрень? Чё за нахрен? Что это? Gracias por Ruger Presiona Alt-F? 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 О, Alt-F, ёпа, красота. Ну, ё-моё. Алло! Алло! Чё за хрень? Чё за жу... Так, ну давайте-ка ещё... О, смотри, записку. Назад не будем оборачиваться. Это... Я не помню, как игра называется, но бери. О, взял. Ух ты, смотрите, значок камеры, значит, мы что-то снимаем. А он уже сзади, да? Иди в жопу. Иди в жопу. Какие-то испанцы, что ли, делали, мексиканцы, я не знаю. Спасибо за вашу игру. Gracias for Juga. Да не за что. А он еще не бегает, козлина. О, это что такое? Это край карты, да? Стена какая-то, будь она неладна. Ой, да ладно! Да хорош! Что это? Альтеф. Ну, Альтеф. И нихрена. Ладно, давайте еще раз попробуем. Хотя бы одну записку нашли. Так, я тут посмотрел. Это какой-то Slender Hedgehog. Так, вон записка. О, смотрите, записка в одном и том же месте. Это хорошо. Так, а еще внутренний файл называется Slender Me. Бери. Идем дальше. Я не буду, не хочу оглядываться. Но если опять такая жестянка начнется, ну нахрен такого слендера. Куда я иду? Ага, дорожка. Так, еще дорожка. Что-то здесь как-то слишком широко. О, тут дорожка, смотрите, какая странная. Хорошо, что записки издалеко и издали видно. Что-то в лес я не очень хочу идти, а иначе мы там загонимся. Так, ты резко-то назад не оборачивайся. Записки не видно. Ух ты, там какой-то поворот. О, что это? Дом. Не, ну это, конечно... А что, внутрь зайти надо? А, вон записка, вон записочка. Бери. Бери, гад. Алон, да, я бы с удовольствием иди в жопу. Чё, где? Да хорош. Что это за бредятина? Давайте еще раз и хорош. Так, короче, идем прямо по дороге, никуда не сворачиваем, никуда! Вот вижу записку, с той стороны нет ничего. Он мне еще, сволочь, не бегает, вы прикиньте. Не бегает. Slender Hedgehog. Бери. Так, нафиг. Выходим на дорогу. Бляха-муха, я потерял дорогу, а вот я по ней иду. Так, а также это еще внутренний файл, папка там внутри игры, называется Slender Me. Что значит Slender Me? Тощий мне? Худышка. Худышка сзади, я знаю. На шифте он не бегает. А что он делает вообще? Носи. Ни хрена. Не присаживается даже. Я не знаю, темень такая, как это все черно-белое, вон домик. Так. Вот надеюсь он... Так, надо как-нибудь, чтобы он нас не зажучил. Тихо ты. Алон! Взял. Задом. Так, куда-то нас дорожка вывела. Туда я не очень понимаю. Так, вообще такая темень, просто жуть. Значок рекординга у нас идет. Ну чё, алло? Хоть бы не было, вот было бы... Что это такое? Ничего, это деревья. И там, ну тут я смотрю, карта такая довольно-таки узкая. Она может быть длинная, я не знаю. Но она очень узкая. Так что идем по одной дорожке. Я ни хрена не вижу. А этот козел за нас. Так, я что-то вижу. Прыгать ты можешь, ё-моё, на пробеле. Угу. Сейчас.
Выходим задом. Я... Не-не-не-не-не. Да подожди ты. А куда выходить? И как я теперь буду ходить здесь? Блин, я... Типа... Где выход? Ё-моё. Ох ты, валим. Ох, повезло. Надо было так пронести. Почему дом висит в воздухе? Обойдём-ка нахрен этот дом. Посмотрим, что вот здесь появится, да? Или он за нами будет ходить? Так, где дорога? Господи, где дорога? Скажите, пожалуйста, где дорога? Я потерял дорогу. Так, мы шли... Да, мы шли того дорогу. О, и дорога нас вывела в этот дом. А сколько этих пайперсов нужно найти? Только не говорите, что придется теперь... О! Твою дивизию! У меня же, блин, хомурашки пошли. Так, и чё? А дорога дальше никуда не идет. Это замечательно. То есть нам теперь придется блуждать по лесу. Это не очень хорошо. Где? Чтобы его еще видно было. Вон он. Здорово, славно. Здорово! Здорово! Ай, господи, а куда иди? Куда иди? Сволочь. Сволочь ты, гад. Так. Ох ты, ёлки, это я в загон. Нам загон не нужен. Слэнда, куда идти-то, я просто... Я вокруг этого дома хожу и хожу. О, я не могу это играть. Это говно какое-то, я не знаю. Испанцы, мексиканцы или кто вы там, колумбийцы, я хрен вас знает, перуанцы. Давайте не делать таких игр. Слушайте, давайте здесь закончим. Игра полный отстой. С вами был DBC. Всем спасибо, всем пока.